Да, я гей. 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 Но между нами есть различия, о которых вам нужно знать. Я обожаю футбол, я люблю играть в футбол, я люблю смотреть футбол. Я вообще ничего не понимаю в футболе. Я очень люблю смотреть на синхронные прыжки в воду. Мне нравится плавание. Ой, я люблю мальчиков-гимнастов. Я никогда не мечтал стать стилистом или парикмахером. Я не любитель моды и не слежу за модой. Из фильмов предпочитают только комедии, особенно французские. Я смотрю разнообразные фильмы. Комедии. Триллеры. Боевики. Ужасы. Фантастику. Я обожаю советские комедии и какие-то американские мультики. Я восхищаюсь творчеством Мадонны. Я люблю Бритни Спирс. Я не фанатею от Бритни Спирс. Я ее обожаю. Бритни Спирс мне параллельно. Я ее слушаю днем и ночью. Ой, ненавижу ни Бритни, ни Перес, ни Мадонну, ни Селин Дион. Ненавижу даже нашу Гайтан. Я ненавижу Пэрис Хилтон. Очень люблю классику. Я люблю довольно-таки клубную музыку, но не считаю, что эту музыку можно слушать часами. Я люблю слушать клубную музыку. Я люблю ночные клубы, но я не клабер. Хожу в клубы, но музыку не слушаю. Я люблю выпить пиво. Вечером с друзьями. Я не люблю пиво. Я люблю выкурить сигаретку под чашечку кофе. Я не курю. Само собой разумеющееся, я не знаю каждого гея на этой планете. И я всегда пользуюсь презервативом. Я за безопасный секс, поэтому всегда пользуюсь презервативом. Я люблю ходить по магазинам, это меня расслабляет. Хожу по магазинам только сам. Я не люблю ходить по магазинам, особенно с подружками. Меня бесит мысль о том, чтобы носить женскую обувь или одежду. У меня не проколоты уши. И я не хабалю. Я не хабалю иногда. Я довольно-таки серьезный человек, но моментами люблю похабалить. Я считаю, что в отношениях оба парня все-таки остаются мужчинами. Я люблю готовить, но это невкусно. Я обожаю поесть вкусно поесть. Я обожаю пиццу. Я считаю нормально дружить с натуралами. У меня очень много друзей натуралов. Я считаю ненормальным иметь друзей натуралов, потому что они, в принципе, меня не понимают. Я комфортно себя чувствую в обществе лесбиянок. Это те же полноценные люди, как и все остальные. У меня есть много подруг-лесбиянок. Моя лучшая подруга лесбиянка. Я получаю огромное удовольствие от посещения театров. Я обожаю котов. Я люблю носить смешные галстуки. И мне не нравятся радуги. Я люблю фоткать на полароид. Я безумно хочу иметь ребенка. Ой, очень хочу себе сыночка. Я хочу в будущем детей. Я верю в Бога. Я верю в Бога. Я не хожу в церкви только по одной причине. Они не любят таких, как мы. Я не могу сказать, что я атеист, но в Бога я не верю. Но это все не зависит от моей ориентации. Но это не потому, что я гей, потому что я Костя. Это не потому, что я гей, а потому, что я Макс. Но это не потому, что я гей, потому что я Витя. Это не потому, что я гей, а потому, что я Саша. Но это не потому, что я гей, это потому, что я Миша. Наши действия, пристрастия и предубеждения не должны объясняться нашей сексуальностью. Можно быть геем и при этом оставаться собой. Можно быть геем и быть мужественнее, чем ряд натуралов. Можно быть геем и считать остальных геев просто несносным. Можно быть геем и быть счастливым.